Блять, да мне похуй на тебя, блять, слушай. Какая у тебя там тачка, блять, квартиры, срачки там, блять, яхты, все, мне похуй там, хоть Бентли, хоть, блять, нахуй Майбах, хоть Роллс-Ройс, хоть Бугатти, блять, хоть 100-метровая яхта, мне на это насрать, понимаешь? Сколько ты там кого ебешь, каких баб, каких, значит, вот этих самок шикарных или атласных, блять, в космос ты летишь, мне на это насрать, понимаешь? Я, блять, в своем познании настолько преисполнился, что я как будто бы уже 100 триллионов миллиардов лет, блядь, проживаю на триллионах и триллионах таких же планет, понимаешь, как эта Земля. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии, от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и от вот этого вот замечательного все единство существа бесконечно вечно. Куда ни посмотри, хоть вглубь бесконечно малое, хоть ввысь бесконечно большое, понимаешь? А ты мне опять со своими там это, иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь и твой горизонт познания, ощущения и твоей природы, понимаешь? Но он несоизмеримо мелок по сравнению с моим, понимаешь? Я как будто бы уже глубокий старец бессмертный, или там уже почти бессмертный, который на этой планете от ее самого зарождения, еще когда только Солнце только-только сформировалось, как звезда, и вот это газопылевое облако, вот, после взрыва Солнца, когда оно вспыхнуло, как звезда, начало формировать вот эти консерваты планеты, понимаешь? Я на этой Земле уже как будто почти 5 миллиардов лет, блядь, живу, ее знаю уже вдоль и поперек этот весь мир, а ты мне там какие-то это, мне похуй на твои тачки, на твои, блядь, нахуй яхты, на твои квартиры там, на твое благо, понимаешь? Я был на этой планете, так сказать, или на бесконечном множестве, и круче Цезаря, и круче Гитлера, блядь, и круче всех великих, понимаешь, был. А где-то был конченым говно еще хуже, чем здесь, потому что я множество этих состояний чувствую. Где-то я был больше подобен растению, где-то больше подобен птице, там, червю, где-то просто был сгусток камня. Это все есть душа, понимаешь? Она вот имеет грани подобия совершенно многообразных, бесконечное множество. Но тебе этого не понять, поэтому ты езжай себе, блядь. Мы в этом мире как бы живем разными ощущениями, разными стремлениями. Соответственно, разное наше место, разное наше распределение. Тебе я желаю все самые крутые тачки, чтобы были у тебя, и все самые лучшие самки, чтобы раздвигали перед тобой ноги там, все свои щели на шиворот, на выворот, блядь, перед тобой, как ковер, это самое, раскрывали и расплевали, да, расплали, и ты их, чтобы ебал до посинения, до красна, вон, как солнце закатного, чтобы на лучших яхтах, на самолетах летал и кончал прямо с иллюминатора, и все, что только можешь в голову прийти, не прийти. Если мало идей, обращайся ко мне, я тебе на каждую твою идею еще сотни триллионов подскажу, как что делать. Ну, а я все, я иду, как глубокий старец, узривший вечное, прикоснувшийся к божественному, сам стал богоподобен и устремлен в это бесконечное, который в умиротворении, покое, гармонии, благодати, в этом сокровенном блаженстве пребывает, вовлеченный во все и во вся, понимаешь? Вот и все, в этом наша разница. Так что я иду любоваться мирозданием, а ты идешь какой-то преисполняться в гранях каких-то. Вот и вся разница, понимаешь? Ты не зришь это вечное, бесконечное, оно тебе не нужно. Но зато ты, так сказать, более активен, как вот этот дятел долбящий или муравей, который вот очень активно в своей стезе. Вот и все. Поэтому давай, наши пути здесь, так сказать, имеют, конечно, грани подобия, потому что все едино, но ты меня, я-то тебя прекрасно понимаю, а вот ты вряд ли, потому что как бы я, ты, как бы я тебя в себе содержу. Всю твою природу, она составляет одну маленькую там песчиночку от того, что есть во мне, понимаешь? Вот и все. Поэтому давай, ступай, езжай, а я пошел наслаждаться нахуй, блядь, прекрасным осенним закатом, блядь, на берегу теплой южной реки. Все, пиздуй борозду, и я попиздил нахуй.